Nigdzie nie ma takich drogich pociągów jak w Rosji i na Ukrainie. Здравствуйте! Извините, что я вам мешаю. Вы собираете уголь, да? Себе домой. Себе домой, да? Я который просто из поезда да. упал, да? Да, он. Здесь, на Тарах. Иди отсюда. Мы с Польши. А, вы с Польши. Не можете покупать? У вас нет денег на уголь? А у вас есть у Польши уголь? Mm. Есть. А что ты сюда приехал? Ну, смотри, как здесь люди живут. А, как люди живут. Это вы собираете, да? Иди, иди своей дорогой, иди. Да ладно, иди, ради бога, отсюда. Mm. Ну, ничего. Счастливо вам, всего доброго. Да, счастливо тебе. Иди, не мешай. Mm. Донбас to ukraiński Śląsk, a Donieck to ich Katowice. Najbogatszy rejon kraju, z którego jednak co roku tysiące ludzi wyjeżdża do Rosji na budowy i do sprzątania mieszkań. Donbas jest niebieski. To kolor przeciwników prezydenta Juszczenki i jego pomarańczowej rewolucji. Bo w Donbasie większość ludzi to Rosjanie. W lokalnym parlamencie pomarańczowi nie mają nawet jednego swojego przedstawiciela. Oba! Akcja! Reklama tej granicy widzita! Na głosie Lenina, teper dostupna w sumie. Niebieski Donbas ma swój ukochany klub piłkarski. Szachtar Donieck. No, mała niezręczność, że barwy Szachtara Donieck są właśnie pomarańczowe. To był spory kłopocik, spora złość kibiców i władz Szachtara, że akurat taki kolor Juszczenko sobie wybrał za kolor swojej kampanii i swojej partii właśnie pomarańczowej. Bo to jest ich od 70 lat kochany kolor, no. Klub Szachtar Donieck jest własnością Rinata Achmetowa, najbogatszego Ukraińca. Kibice na wszystkie mecze ligowe wchodzą za darmo. A jeśli są wyjazdowe, klub funduje im przejazd, wyżywienie, a nawet noclegi w mieście, do którego jadą na mecz. Często są to ekspedycje liczące kilka tysięcy kibiców. To w większości górnicy z rodzinami i pracownicy koncernu Rinata Achmetowa. Dostają od Rinata i igrzyska, i chleb. Są zdyscyplinowani, kochają swoją drużynę i grzecznie jej kibicują. Lewandowski! Колись була річ
Посполита. Ми жили разом. І поляки, і українці боролися разом. З турками, з москалями, з португальськими суддями. Ми боролись і жили однією сім'єю. Так вип'ємо за те, щоб ми зараз були разом, щоб ми були товаришами і друзями. Друзями. Браття, браття навіки. Браття навіки. Навіки. Дай Бог. Дай Бог. Москалька здесь. Отлично. Ваша опусти. Давай колонись. Пам, парарарам, парарам, пари, папор, папарарам, папарарарам, парапам, Шопен тоже, кстати, обалденный. Это агинский, это агинский, да? А из полонез агинского. Клуб «Шахтар Донецк» есть забавечком Рината Ахметова, выцененного на 7,5 миллиарда долларов. То есть такая слабость богачи Европы Всходней. Ахметов lubi mieć wszystko. Posiada kopalnię węgla, rudy, stalownię i specjalizuje się w produkcji rur dla Gazpromu. Ахметов i jego przyjaciel premier Janukowycz zaczynali od szemranych, a nawet bandyckich geszeftów. Ale bajecznych fortun dorobili się dopiero na prywatyzacji majątku państwowego. Są szefami tzw. klanu donieckiego, który rządzi całym wschodem Ukrainy. Albo nawet całą Ukrainą, bo przecież premierem jest Janukowycz. Mają własną partię polityczną i większość w parlamencie. Бадер, витам. Там. Бадер, пожалуйста. Сюда, пожалуйста. При оказии, зачем тут несамовитые выники потрафил быть? 9-2. Это было хвоя. Dużo wcześniej chyba. No może drugo, ale takie wyniki się zdarzają, to w polskiej lidze już prawie się nie zdarza. A. 6-1. Pan chyba był pierwszym Polakiem, który przyszedł na wschód. Na wschód, no. Generalnie tak. Da. Nie miał pan obaw jadąc na wschód? Obawy były, bo nie chciałem w ogóle generalnie wyjeżdżać tutaj. Do ruskich? No tak, na wschód, bo miałem takie różne zdanie o tym. Coś to się słyszało, że tutaj jakieś mafie czy coś takiego. Reket, nie? Że tam niebezpieczeństwo czy coś. I mówię, no menadżer mnie przekonał do tego, żeby po prostu zobaczyć tutaj jak jest. Pojechałem, zobaczyłem i już... Mówię, no zaryzykowałem i teraz jestem naprawdę zadowolony z tego, że podjąłem taką decyzję. Było, jak zobaczyłeś bazę, nie? Tak. Że w Europie nie widział czegoś takiego, dokładnie. To co jest tu. Zobaczyłem tyle boisk, stadion, kibiców. To widzę to przepych, jak się patrzy. Ten hotel to też własność klubu? To znaczy, nie jest własność klubu, tylko to jest własność człowieka, który jest właścicielem naszego klubu. I prezydentem. Dokładnie. I prezydentem. No tak, i który też jest właścicielem tak zwanego SKM-u, którego macie na piersi. Dokładnie. Gracie. Tam gdzieś około 180 tysięcy ludzi zatrudnia nasz prezydent. Także to można sobie wyobrazić, to jest duże miasto. No. Ile daje ludziom pracy. Także na całej Ukrainie 180 tysięcy, no nie tylko na Ukrainie. Wie pan, jak go podliczyli, że on więcej inwestuje w drużynę niż w Polsce w całą ligę się inwestuje. Fajne, nie? I jeszcze przed meczem ligowym, żeby ludzie przyszli na stadion, to jeszcze losowanie samochodu jest. Tak, tak. Wśród wszystkich tych kibiców. Tak, tak. Kapitalne, nie? Prezydent nasz nigdy nie patrzy na to, żeby zarobić na kibicach. To jest przede wszystkim. Pan zna prezydenta? Oczywiście. Fajny gość? Super.
Tak, ale tak po ludzku, wie pan. Po ludzku super gość, naprawdę. Tak przy kaweczce, przy piweczku, to gitnie się z nim gada? To znaczy, nie siadam z nim przy piwie, ale są różne na przykład imprezy zorganizowane przez niego, jak na przykład zdobędziemy jakiś puchar, czy awans gdzieś, czy jego urodziny na przykład, to zawsze tutaj są organizowane w hotelu. Także naprawdę imprezy są fajne i nie ma problemu podejść, porozmawiać, stuknąć się lapką szampana, wypić. Także człowiek jest naprawdę dostępny, a patrząc na niego, co osiągnął na przykład, to można by się było wydawać, że jest niedostępny. Poda rękę naprawdę najbiegniejszemu człowiekowi tam na ulicy. Tralalala, 13 ochroniarzy ma. Wie pan, co to jest dyrka? No wiem. Dobra. Po rosyjsku super, a tak w ogóle? No, nie wiecie, no to a kopanka? Kopanka? Kopanka. No to jest jedno i to samo, to wymienny termin. To jest taka, po polsku to jest to bieda szyb. Co bieda szyb, pan wie, co to jest? Hmm? Takie małe na Śląsku budują biedni ludzie dziury w ziemi i tam wydobywają węgiel. Znaczy, no, kradną, bo to jest zakazane. Tu też jest zakazane. Bo tu się nazywa to dyrka albo kopanka. No, wczoraj właśnie. Nie, no, z takich słów, nie. To nie. To jeszcze nie doszedłem. No, teraz będę wiedział. Tak sobie tylko. A zna pan słowo krysza? Dach. Dach pan powiada. A drugie znaczenie? Kryszy? No. No można. No można, można. Znowu coś będzie z szachtą. No z szachtą też. Ma drugie znaczenie to słowo. To znaczy, to jest inaczej po polsku, by to powiedzieć przykrywka. Nad każdym. Kryszka. Kryszka albo kryszka. Kryszka, przykrywka, ta. A krysza da. A krysza już da będzie. No to, to kryszka też jest daszek. To też daszek, kryszka też daszek, prawda? No znaczy, znacie to słowo, że każdy biznes musi mieć swoją kryszkę. Dokładnie. Ten z lewej, panie Mariuszu, to prezydent waszego klubu, Achmetow. Tak. A z prawej to premier Ukrainy Janukowycz. Teraz tak, w obecnych czasach. Panie Mariuszu, bo to pan strzelił 900. Bramkę dla Szachtara. No tak, akurat tak się złożyło, że na mnie to trafiło i to ja. No, na pewno jestem szczęśliwy z tego powodu też, że ta 900. Bramka trafiła akurat na mnie. To coś sportowego mi pan pokaże, no. Żeby było widać, że jesteśmy w sportowym obiekcie. Na razie to wygląda jak elegancki hotel, nie? No to no gdzieś, gdzie trenujecie? Jakieś trenażory, tam, no nie wiem, baseny, sale gimnastyczne. Pan ma jeszcze na 5 lat kontrakt, prawda? No tak, teraz akurat przedłużyłem kontrakt. Na 5 lat akurat podpisałem trenowy. Mhm. Może pan zdradzić, ile panu płacą miesięcznie? No tyle, ile podpisałem. Ale to jest tajemnica? Tak, dokładnie. To jest obustronna, także... W kontrakcie jest napisane, że nie zdradzamy tego. Nie zdradzamy. W ogóle dżentelmeni nie powinni rozmawiać o chyba pieniądzach, tak? Czy ja wiem? Nie? Nie wiem. Stratny nie jestem. No ja sobie wyobrażam. To też są pewne jakieś rzeczy obowiązkowe, które musicie co jakiś czas odbywać. No są, no każdy ma swoje tutaj... Generalnie siłownia jest indywidualna, każdy do zawodnika, nie? Każdy ma swoje ten i robi coś przed treningiem na przykład, czy w jakim dniu, nie? To są jeszcze później ten, dają takie rozpisania tutaj, kto co ma robić, ile kilogramów, ile powtórzeń. W dwóch latach od zwycięstwa pomarańczowej rewolucji zaczynają rządzić niebiescy. Tak więc Ukraina dryfuje w stronę Rosji. Najpierw się oddalała od niej, a teraz jest z każdym dniem bliżej. Dzięki temu niebieskiemu, silnemu, potężnemu Donbasowi.
первая смена едет в шахту, а третья смена выезжает. То есть смены меняются. А под эти землей. Приходят, да, а те уходят потом. Смены меняются под землей. А эти потом. Да. А скажите, а как это? Бо вам поменяют директора сейчас. Да? Я вам показываю хозяйственные вопросы, не политические. Это не политика. Вы любите такого директора? Ну, как это не любим? Мы работаем с этим директором 25 лет. Угу. Прошу сюда дальше. А он хороший директор был? Нормально, не очень хороший директор. Я с ним 25 лет отработал сам, слава богу. И никаких изменений, всегда стабильная шахта работала. А теперь готовы шахту на блюдечке золотой каемочка, кому-то преподнесут и все. Хай, кто хочет купить эту шахту, старую шахту поднимает, платит деньги и делает. А что, готовы отличные шахты и как подарок им кому-то будет. Бугар своими руками эту шахту построил. Ну, вместе с нами, конечно. Ну, вместе с вами. Ну, и сейчас гуменяют. Как он такой хороший специалист, то почему его меняют? Скажите нам, что случилось, что происходит? Где происходит? Вы на вашей шахте. Вас увольняют, да? Идет нормальный процесс. Одно увольняет, второго назначают. Но у вас был контракт еще на 3 года. Я знаю. Ну, собственник новый пришел, он имеет право на разрыв контракта. Имеет право или не имеет? Имеет право. А как есть контракт, можно сорвать контракт? Да, отменяется, разрывается контракт и все. Значит, все в порядке? Да. Не совсем. Вчера пришел приказ министра о разрыве контракта. Комментировать я просто не имею права, и не то, что не имею, и не хочу. Министр он, министр. Пришли к власти бело-голубые. Директор в свое время был оранжевый. Поэтому вполне возможно, что это какой-то политический заказ. Война кланов, война денег. Каких кланов? Кланов? Да. Как фамилия там, так и клан. Ну расскажите мне. А я что, эту кухню знаю? Вы узнаете. Ну, вы говорите, что война кланов. Ну, каких кланов, хотя мне скажите. Война денег. Угу. Я знаю, что есть 3 кланы. Киевский, Донецкий и... Днепропетровский. Днепропетровский. Сейчас самый сильный – это Донецкий, да? Начинал Днепропетровск. Да, раньше как при Кучме. При Кучме, да? Да, при Кучме. Ну, это десяток лет назад. Чуть слабее было Донецкое. Но сегодня Донецкий развитый регион, люди богатые, так сказать. Они, и у вас такие же самые. Вы это прожили уже, прошли. Значит, самый сильный сейчас это Ахметов и Янукович. Да. Это Ахметов, вы там пишете в своих журналах. Мы не знаем, сильный, не сильный, но богат. Ostatnich 10 lat na Ukrainie zamknięto ponad 100 kopalń. I razem z nimi upadają te miasta. Ludzie uciekają, szukając pracy. Здесь раньше проходили танцы, фойе. Bo to klub imienia Lenina. Klub imienia Lenina. I сейчас тоже так. Сейчас точно так же, клуб имени Ленина. У нас остановка даже называется. Клуб не ДК, а клуб. Клуб имени Ленина. Имени Ленина. Да.
Шахта «Красная звезда». Шахта «Красная звезда». Знаете, у нас такую карту можно за большие деньги продать. Ну так и мы вам продаем на ремонт, берите. А за сколько продать? Берите, холст, это наш ход. Хорошая картина, кстати, нарисована красками. Давайте сюда, фотографируйте только нас. Добрый день. Добрый день. Можем поговорить. Подскажите, пожалуйста, меня сказали, что здесь можно покупить очень дешевле квартиры. Украинскую. Да, в украинской очень много квартир. Ну, очень. Да, да. У нас этот мэр города, чтобы вы приезжали, вот, занимали квартиры. Пожалуйста, мы приглашаем ваших этих самых гостей. Но за сколько можно примерно покупить? Нет. Во-первых, если я найду вам государство, найду бесплатно квартиру. А если протезировать, который человек там не живет 5 лет, вы за нее платите 97 рублей и заселяйтесь. Только ремонт за ваши силы. Пожалуйста. Окуляров не мам. Валера, ясно. Очек забыл. Подожди, здесь объявление с украинского. Украинское, да? Да. Да? И здесь, прочитай мне это объявление. Очков я не взял. Четырехкомнатную квартиру, 3 на 5. В ЭХС после ремонта и телефон 8095. Нет, тут двух. Двухкомнатную, 2 на 4, в хорошем состоянии. О. Это просто квартиру так вам отдадут и все. Ну, потому что тут дома, как бы, они заброшенные, там кирпичами как бы забито, но у них никто не живет. Вот по этой улице. Видели, ходили там, да? Ну нет, я пойду на Комсомольскую 25, может там что-нибудь. Но там заброшено, но там хозяин мне нужен, потому что надо поговорить, покупить вот кого-нибудь. А для чего вам тут квартира? Приезжать. Хочу иметь квартиру на Украине. А вы вообще в Польше живете, да? Да. Мы приехали, вас попросили, да, чтобы вы приехали. Я могу вам еще подсказать, если нужна квартира, бесплатно, совершенно бесплатно, можете звонить ко мне на мой телефон. А вы кем работаете? В горосполкоме? Нет, нет, я не работаю в горосполкоме. А почему можете дать квартиру человеку? У меня моя квартира есть свободная, она мне не нужна. И я могу вам ее просто отдать даром, бесплатно. Ну, я Но она в соответствующем состоянии. А это приватизированная квартира? Приватизированная трехкомнатная квартира на третьем этаже. Ну как это возможно, даете квартиру? Вы можете ее продать там, нет, за какие-то... Нет, нет. Просто отдать. Лишь бы там жили люди. Подарить вам. Значит, можно сказать, что я покупил за бутылку шампанского. Да? Ну, шампанское, да? Или коньяк? Что вам? Да сейчас? Я не знаю. Давайте коньячок, потому что я на морозе постояла. Коньячок, уже... коньячок. Просто... Желание изменилось. Жан-Жак, вам предложить коньячок? А, Жан-Жак, да. Всего доброго. Вас. За вас, за вас. За то, чтобы вы переехали, чтобы у вас все получилось у нас в украинске. Счастливо. Давайте. Вам. Спасибо вам тоже. Вкусный. Берите. Вы тоже берите. Но вы хотели сами из Украины уехать? Да. Зачем? Начать новую жизнь. Сегодня? Ну, сегодня я хотела поехать посмотреть квартиры. Селидова. А у вас есть деньги на новую квартиру? Нет, но будем зарабатывать. А вы работаете кем? Пока не работаю. Буду работать. У меня, понимаете, в украинске для меня работы нет. В Селидово мне предлагают работу всегда. Я работала в школе, но эту школу закрыли. Ну, это, в принципе, эта проблема сейчас на Украине очень большая. Там, где есть жилье, там нет работы. И наоборот. Где много работы, жилье очень дорогое. Я уверена, это такая примета наша украинская. Все, кто приезжает в Украинск, попасть сюда очень легко. Выбраться с Украинска очень тяжело. Давайте за то, чтобы мы устроились в жизни, чтобы вы в нашем Украинске устроились, а я в Селидово. А я уехала, чтобы из Украинска. А вы приехали в Украинск. На ваше место. Всего доброго. Давайте. Вкусный коньяк.
jak mój bohater stawia jakąś wódkę, zaprasza, otwiera konserwę i serce, no to ja nie mogę odmówić, powiedzieć, że nie chcę, bo jestem niepijący. Po prostu wchodzę w to. Chcę się przytulić do bohatera, to znaczy dowiedzieć się czegokolwiek o niego. No chcę z nim po prostu odbyć bardzo głęboką, fajną rozmowę. No, to jest mój bohater. Chcę, żeby on mi opowiedział swoje życie. No to jakże tak o suchym pysku? No nie idzie. Rosjanie do przytulania się cholernie nadają. Łatwo otwierają serca i lubią mówić i lubią Polaków. Dobre utro. Czaj można? Mogę prosić? Чай какой вам делать? Липтон, Ристон, Ахмат. Еще раз. Ахмат, Ристон, Липтон. Ахмат. В Донбассе, czyli в Донецкой области, без крыши не можно заложить żadnego interesu, nawet budki warzywnej. Oni ściągają haracze z tego interesu i dają ochronę. Все, mogą? Потому что горячие. Крыши to są urzędnicy, milicjanci, agenci służb specjalnych, a także zwyczajni bandyci, bandziory, mafia. Ale to samowar starinki? Tak, starinki, znajecie? On z waszej ziemi, da? Jeszcze z dawnych времен. Прекрасны. Здравствуйте. W Donbasie kryszą nad wszystkimi kryszami jest oczywiście klan doniecki. Bez ich zgody nie można kupić ani kopalni, ani założyć banku, ani nawet go okraść, ani nawet obrobić kiosku z gazetami. Bieda szyby. Ukraińcy nazywają je dyrkami albo kopankami. Dyrka to po rosyjsku dziurka. Podobno w całej Ukrainie w takich dyrkach pracuje 60 tysięcy górników. Jak każdy interes, dyrka też musi mieć swoją kryszę. A ponieważ dyrki są nielegalne, więc i krysze muszą być solidniejsze. Здравствуйте. Здравствуйте. Это ваши козы? Да. Вы же здесь живете? Нет, туда я дальше. А подскажите еще, да, я ищу дырок в лесу. Вы знаете, где можно их найти? Я бы хотел посмотреть на дырки. На что хочешь? На дырки, на копанки. А, я не знаю, тут копанки далеко. Отсюда не? А в лесу где-то не находится? Снежном находится. Но здесь снежное. Вот. На 104-й. Шахта есть 104-я. Поселок 104-й. И там дырки находятся? Здесь находятся дырки там. А такие неофициальные, в лесу? Да. Там надо искать? Да. 104-я шахта? Да. Это самка? Самка. Самка, все снимки, маленькая. Питная стоит. Извините, подождите минуточку. Здравствуйте. Здравствуйте. Я работаю журналистом, с Польши приехал. Подскажите, пожалуйста, я делаю с друзьями фильм о Донбассе. И о шахтерах, шахтах, об этом всем. Меня сказали, что здесь могу найти дырки. Хотел бы тоже снять дырки. Где можно их найти, как вы думаете? Ой, да дырки. В лесах вот тут дырки. Тут везде дырок в лесах. Вот так заходите, вот там. Ну, а примерно где? Ну, так меня ходить по лесам, это нелегко. Примерно. Можете меня показать? Да. Такую дырку. Входите здесь. Давайте. Хорошо? Вы здесь? Да. Да. А я... Здравствуйте. Говорите водителю, куда поехать.
А много тих дырок здесь? О, много. Весь лес. Весь лес, да? Она не работает? Не, сейчас не работает. Но сейчас я знаю, что не работает, але ночью примерно может работать? Не. А почему кабель электричество идет? Ну, сейчас оно просто стоит, может там через неделю начнут работать. Оно было видно, если бы работали, тут бы было наезжено. Ага. Было видно, что да. Хорошо наезжено. Да. Почему здесь все закрыли в этом лесу? Ну, то, что эти... Да. Милиция, ну там власть не разрешает. А ну, то есть Янукович вот этот, он там не поймет, короче, там они между собой. А потом... То закрываются, то открываются, там на пару недель открылись, а потом раз закрылись, а власть там. Ты хочешь сказать, что здесь не работает дырки? Не, сейчас нет. Вот ближайшие... В этом месте, а в других местах? Не работают. Вот в нашей сейчас вот тут в этой местности не работают дырки вообще. Да? Потом вот приходит, а им позвонили, например, вот этим, да, хозяевам, что держат дырки. Там с Донецка крыша позвонила, и они начинают работать. Потом раз что-то там начинается опять, вот им на них начинают там наезжать что-нибудь, вот это власти, там милиция, вот эти все. Им позвонили, опа, они опять закрылись, вот на пару недель. Потом раз опять открылись, им звонят, вот так, и так оно идет. Ага. То работает, то не работает. Работает. Крыша звонит, да, чтобы их закрывать. Да. А то крыша этих... Да, этих вот, что держат дырки, это вот у них, у каждого есть крыша по-любому. И хозяин, а у этого хозяина есть еще один хозяин, у того хозяина есть еще выше хозяин, у того еще есть выше хозяин, оно доходит, до Донецка доходит, вот это вот, и через вот это все, оно между собой, оно связано, взаимосвязано, они все, вот это. Ну я же не буду ничего рассказывать, что я простой человек, а Янукович, это ж ага, ну, президент, да. Что я скажу. Как вас зовут? Фетисова. Фетисова, а имя? Любовь Семеновна. Любовь Семеновна. Да. Ну, охраняю это оборудование, да, дрова наношу. Дрова, чтобы костер был? Да, чтобы костер им сменщику на ночь. Ага. Это ж темно будет потом ночью, замерзнет. Угу. Чтоб никто ничего не стырил. А бывает, что приходить здесь и... Бывает, здесь вон и оборудование вот стоит, и там лопаты, молотки всякие. А кем вы работали раньше? Раньше я работала на обувной фабрике. Обувь делали? Да. Где? Да. А что это за том фабрике находится сейчас? Ее закрыли? Закрыли. Но это было в Ростове. А в Ростове? Да, в Ростове я жила, работала. Ага. И когда здесь приехала? Сюда приехала я в 89-м году. Угу. Здесь с мужем приехала? Одна. А муж? Муж там остался. А потом? А потом он умер. Там тоже умер? Да. Это первый. Первый умер? Да. И там он умер, квартира пропала, и я осталась поэтому здесь. И нашла второго мужа? Нашла второго мужа. И тот умер. И тот умер? Да. А первый на что умер? Первый водку пил. Ага. А второй? Второй тоже увлекался. Увлекался? Увлекался спиртными. Угу. Потому что работа такая. Сварщик. Ну, в шахте? Да. Там... И сварщики? Кто попросит что-нибудь сварить там, допустим, какую-нибудь деталь. Угу. Деньги не платят, а дают самогон. И он выпивал этот самогон? Да. Заболел и умер. Дети у вас нет? Детей нету, мужа нету, родителей нету. Одна. Одна. Скажите, а сколько у вас собак?
5 было. 5 всего. Съели. Съели? Да. Кто? Ну, один есть такой бомж, как говорится. Бомж? Да. В вашем поселку? Да. А здесь, на той дырке, кто работает? Не разрешают власть, потому что она незаконна, говорят. Она, никогда, она всегда была незаконна? Ну, запретили. Запретили и все? Да. Наезжает из Донецка, из Киева. Приезжает по здесь? По этому вопросу. Здесь приезжает, в это место? Да, приезжают и не разрешают работать. Потому что, говорят, это воровство считается. Недра земли воруют. А людям надо заработать. А хозяин, он большие деньги вложил в это все? Да. И большие деньги он платит, ну, как говорится, дань. Крыши? Да. А нельзя... Побыстрее, то хозяин приедет, будет еще ругаться. А вы хотите, чтобы он нас не увидел? Ну да. Скажет, зачем разрешила фотографировать. А вы скажете, что мы не хотели, не просили разрешения. Только пришли сами и... Все. Российская кобета то вдова. Średnia długość życia rosyjskiego mężczyzny to 56 lat. Prawie 20 lat mniej niż w Polsce. Wszystko przez wódę. Na Ukrainie i w Rosji wśród dziewcząt w cenie są chłopcy nierosyjskiego pochodzenia. Polacy, Niemcy, Tatarzy, Żydzi, bo oni mniej piją. To taki alkoholowy rasizm, jedyny, w którym coś jest na rzecz. Nam joby nam się już na ten, że filmujemy, możemy dostać w piernicz, jeżeli się stąd nie wylogujemy szybciuteńko. Jest robota, więc już mogą zaraz dzwonić i będzie... Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Tu mam razrzeczenie, to mam razrzeczenie, to mam. A jakiego prawa? Мы сами, знаете. Ну, что сами, блин? А кто вам разрешает это, блин? Выключайте аппаратуру. А хозяин этот? Все туда. Все вопросы там решают. А скажите... Я вам просто отвечать не буду. А как эта фирма называется? Ты снимаешь меня? А кто вас сюда направил? Откуда вы взялись? Кто вас сюда направил? С Польши. Нам не надо отправиться, мы сами приезжаем. Это свободная страна, можно приезжать. Я знаю, свободная страна. Куда... Это надо снимать, как положено. Куда хотят. Давайте, ребята. А почему они, которые дырки стоят, а некоторые работают? Ну, у меня, допустим, начальник милиции это, а у того, блядь, сука, с Донецка, тот главнее. Тот присылает. Донецких ёбан, с Киева там. Ага, и твой, который местный, меньше. И все, да. А сколько ты ему платим, ему начальнику? Ой, бля. Ну, примерно, ну. Да хуя. Ну, я знаю, что много, но сколько? Так... 6 штук долларов в месяц. 600 долларов в месяц? 6 тысяч. 6 тысяч в месяц? Да. Ты платил? Да. Этому начальнику? Да. Милиции местной? Да. А скажи, а в Луганской области работает... Там мне не сказали, что там работают копанки и не закрывают их сейчас. Там они легально работают. Легально никто не работает. А пусть все. Никому не верят. Никому не верят. Там, видать, крыша хуя знает. Может, какой-то с Верховной Рады депутат, ебаный, бля. А только меня интересует, сколько можно заработать на таком. Да хуя можно заработать и съебаться, блядь, что я не найду. Ну да.
тут так, у нас другая страна тут, блядь. Просто я вам так говорю, для информации.